заведем. Сегодня, пожалуйста. Что надо есть дальше Что вы хозяйственным, ремонтным годом. Поэтому, что могу сказать? Те военнослужащие, которые сейчас увольняются, конечно, они много сделали для чего и Казняхин, и все. Вот, они много мне помогли. И как на работе и, как на складе И также при обслуживании машин. Вот. Единственное, что я могу пожелать. Тут и, командир все сказал. Вот, что я вам хочу пожелать. Когда вы уволитесь, придете домой. Не ленитесь, ребята. Не ленитесь. Не будете лениться, все у вас будет получаться нормально. Я хочу сказати щодо гоман водійки на механік. Хочу відзнати, що його е, як сумріння, ставлення до обов'язку, вони помітні. Тобто Швидко виконується, доповідається зразу, що не зроблено. Якщо щось не виходить, він проявляє солдат, що захочуватись на что уже Ну там обовязки. Значит, я с вами работаю 7 месяцев. Значит, я каждый бы, день но я еще с вами хотя бы месяца три, конечно, про каждый рассказывал бы. Ну, а так вкратце, так как у вас много, вас, у вас фракция, каждого из Значит, ваш раз буду лазерный. Не я и, если вы то стоит. Значит, на русском языке будет, значит, фракция, а прохождения службы относится добросовестно. Физический развит, физически, хорошо. Уставы вооруженных сил Украины знают и пользуются ими в себе на жизни. На замечания старших начальников, командиров реагируют правильно. По характеру спокойный, уравновешен. В строевом отношении Военную форму носит аккуратно. Технику связи знают хорошо. Можно сказать, что отлично. Военную и в первом хранить умеют. Значит, я за легом работал больше, чем э, с личным составом ходить. И я его знаю лучше чуть-чуть. Значит, знаю его только с положительной стороны. Значит, э, Иван Викторович, спасибо тебе за службу, которую ты посетил на узде связи. У нас, когда были проблемы на телефоне за на телеграфе вас, вот. все время решал проблемы Сержан в основном, из разговора стола. И спасибо Юрию То есть, и днем, и ночью, никогда проблем не было, что я хочу спать, я не высыпаю и так далее. Спасибо тебе. Сержант Марченко, падение слушается на воздействие администрации, на должности, механика, отделения, канала провычек систем зарекомендовал тебя как с положительной стороны, так и с отрицательной. Я помню, что ты улыбаешься. Во время проходения курса на уже связи, на должности механика отделения какие-то связи, зарекомендовал тебя как положительной стороны, так и я помню, с отрицательной. Как помню, связи на должности механика, я, я называю должность, потому что на последнем построении спрашивают, какая это должность. Занимался, не занимался. Как мне какой должности? Я тоже спрашивал, на какой должность? Помощник, не должно быть. Нет такой должности. Нет, это мое призвание. Поэтому я повторяю вам должность вас. Вы работали. В должности механика, кинорадиомеханика, телефонно-телеграфное отделение. Зарекондуюсь. А я слышу, ты что, обиженно? командование или на коллектив. Нет, все хорошо Что ты так ты вроде сидишь за столом, там буркнул на того, буркнул на этого. Нет, нет, Если обижены, то давай мы тебе сразу задим слово, подискутируем. Нет. Я все хорошо. Кстати, мы с по поводу Во время прохождения службы на УТСС да? на должности телефониста по телефону телеграфного да. отделения зарекомендовал себя с положительной стороны. Да. За время прохождения службы на университете на должности ради телеграфиста, ради отделения рекомендовал себя с положительной стороны. Дополнение... Александр Во время прохождения службы на Олимпиаде на должности телефониста телефонного от телеграфного отделения зарекомендовал себя с основ стороны. Алексей Там что-то хочется? Спасибо. Ради отделения, дочем себя с положительной стороны, выполнение своих служебных обязанностей относится добросовестно, ненадежно. Во время прохождения службы на учебе связи, на должности механика отделения самообработных систем, дочем себя как с положительной стороны, так и с отрицательной. Так службы на учебе связи на должности механика отделения самообработных систем, дочем идело как с положительной стороны, и с отрицательной. Ищет, за время прохождения службы на узбекской связи на должности механика космической связи, радиоинженера космической связи захваченного тебя как положительной стороны так и соотрицательной. Вы делаете свою точку А вы не считаете там что бухали, ходили в пирожные, что Не знаю. Ну, ну, это. Думаю, это очень Думаю, это очень корректно. конкретно на вас будет Я все построю и вас не И сейчас еще скажу, спасибо вам за службу. Вот были какие-то моменты, но в основном спасибо вам. старт не всегда Сейчас начнем с тебя. Значит, характеристика, значит, Александра Викторовича, дальше не читаю. За время прохождения службы в городе технического обеспечения, Аксенов зарекомендовал себя с положительной стороны. По предметам обучения имеет только отличную успеваемость. Требуется к себе, как к себе, так и к подчиненным. здесь служим, нашли не то, что все а поддержку. Вернее, он нашел поддержку как от меня, так и от всех начальников, от зампотеха, от сослуживцев. Поэтому у меня и получилась такая служба, что уже старший сержант. Ну вот, пощал. Вот. Благодарю за службу. Рыбаченко Александр Анатольевич. Благодарю за службу. Ну, Белозеров немножко не такая характеристика она больше относится в другую сторону ну вы знаете говорили, что локоть нельзя, но он пополучил не сомнится, куда не надо он служит у нас буквально месяца три, да? почти месяца на одной сцене киномеханик водитель киномеханика Сначала служил нормально, пока все. Водитель? Уважен, как все знаете, командир отчет. Все равно. Деньги, по-моему, с начальником ничего не было. Нареканий, умеет, поощрение. Молодин и каких-то не умел. Всегда не поставил яблоки, виноград на я хочу поблагодарить командира ГУРа, Павла Правского Нового, произвел сделал для него и в отпуска Ну, это большое спасибо и другим начальникам, командирам, которые за такое тоже очень много зависит. Мы говорю что отпустить тоже, нужно отпускать нормально. Ну, я очень большое спасибо. Таких командиров, наверное, очень мало. Большое спасибо. Я в двух словах. Я хочу, значит, от всего личного состава. Но эти слова я произнесу именно от себя. Значит, большое спасибо командирующие, который призвал... Видности. наш долг были патриотами к родине. Также большое спасибо начальнику штаба, майору Богатыреву, Геннадию Александровичу, который на протяжении нашей службы он был, являлся основным командиром. Он был давал нам присягу, принимал вместе с нами и на протяжении последних 4-5 месяцев он являлся нашим командиром. Так что мы помним его больше, все лучшие их, но хорошие ботины у его стороны. Также командир, командиру по 25-й кредит капитану Замовскому, который взял нас, как можно сказать, на поруки на небольшой срок. Он не успел с нами Плохо, думаю, мало или много поработать, но сделал уже для себя основательный вывод. Вот написал, подготовил характеристики, хорошие пути, кому не понравились, не понравились, но не есть. Ну и большое спасибо хочу сказать майору Гавриленко, который, я думаю, что для всего осталось состава сделал на таком маленьком промежутке работы в своем очень много. Спасибо того, что сейчас довольно сложное время. И, скажем так, на гражданке многие хают армию, многие, скажем, 18-летние парни пытаются отступить, чего-то боятся, но я просто могу сравнить с войсками частями. Именно в этой части, именно восстановлением работы командования, командира части, заместителей командиров, как это видно даже не просто кажется, а видно по самим военнослужащим, что действительно тут присутствует очень большая забота о самом солдате. Здесь просто можно сказать, когда прибывают из них, дальника солдаты и за несколько месяцев, как они преображаются, действительно преображаются. Вот. Это огромнейшая заслуга командовать. Ну, а лично да, что-то хуже, что-то лучше. Но тем не менее, как мне кажется, многие подчеркнули для себя что-то полезное за это время. Многие стали где-то исполнителями, где-то приобрели какие-то качества, которые помогут после службы. Огромное вам спасибо. Я хотел бы всех отстараться, чтобы вы могли они нас постоянно дергают, один наш с ними правильный и то, что они из нас сделали, люди. Он учил меня ездить на машине, ремонтировать машину, учил всегда быть мужиками, прощал всегда за все, не всегда подсказывал, направлял на верную дорогу. Спасибо большое. Okay, we за то, что они за нами следили, одевали нас, кормили нас. Хочу поблагодарить капитана <свят> За то, что он, ну, хоть он, и мало времени провел с нами на Утре, но за это время он уже успел нам понравиться. За то, что мы с ним находили общие жизнь. Хочу поблагодарить комбата, полковника воевода. За то, что он тоже, как выходил на работу, сразу все находило свое место. За то, что он выходил там, играл в футбол тоже. Я как он говорит. Да. Mm -hmm. да. Yeah, да. <laughs> Купаться я не Хочу поблагодарить майора Василия. За, за то, что он тоже только, ну, пришел к нам, сразу в чате, И группа к нам приезжала молодежи. Ну, yeah. да, за то, что он так все хорошо организовывал, делал. Mm -hmm. Ну, не хочу всех поблагодарить, всем Спасибо вам большое жизни словам своих товарищей. Ну, об офицерах уже сказано, что слово уже ставит. Ну, даже, что хочешь, и не придумать. Я хочу добавить о нашем командире Зводе, я думаю, все офицеры знают, что скоро ему на небе тоже. Ну, Роли, что? Ролик, <music>